Машо. На жаль, у мене немає для тебе троянди. Я знала. Я знала, що ти дачі її віддаси. Зрозумів, Нікіта, я зразу знала. До речі, у мене сьогодні в гостях Нікіта Добринян, Ми ще поговоримо з тобою. А поки я психою, ви підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Будь ласка, бо настрою зовсім не буде. Давай, Нікіта, йдемо. Это, это про натхнение? Это, про про да, что? это вот про ситуацию. Мне кажется, люди это очень часто чувствуют. Когда ты прям старался, ты прям вот сценарий прописал, ты прям, понимаешь, такой бадоев своего инстаграма, а иногда ты просто вот сделал какой-то ситуативный ролик без монтажа, и он взлетает гораздо круче. По-разному бывает. Я просто недавно видел, девочка там рекламирует, говорит, я так люблю, я им так часто пользуюсь. Я понимаю, что там полная банка, еще не открытая, понимаешь? Палила. Только одному тебе не да, я так понимаю? Да, да. Ну, вот это были, знаешь, плюсы холостой жизни в тот момент. Сначала я прям с пены у рта пытался доказывать, да нет же! Мы не Мы не знакомы. Ты просто погодишься на работу. Да, я согласился на проект, и я рассматривал его исключительно как проект холостяк а не какой-то политический проект с какими-то продуманными э, ходами. Я люблю Украину и плачу налоги в, в Украину. Люди знают про меня даже больше, чем я сам про себя знаю, потому что э, обычно люди любят додумывать, придумывать, и я никогда, не, просто для себя так решил, что никогда не буду доказывать что-либо противоположное. Нікіта Добринян, привіт тобі. Привіт. Привет, привет. Я рада нарешті тебе бачити. Я що це просто що ми ніколи з тобою вже не зустрічаємося. Щоб ви розуміли, мій ранок почався так. Я Нікіті пишу через годину зустрічаємось, і він мені пише сьогодні. Слушай, Просто Мы с тобой договаривались, <с> я, я не помню сколько, раз, наверное, 10, и вот, наконец-то, я в твоем подвале. В моем подвале. <свят> Топ-5 пытаний, а какие тебе на наичастише. Так, ну, наверное, сам популярный вопрос, может быть, не последнего времени, но вообще, типа, правда ли, что на холостяке все по сценарию, потом... Наверное, сейчас самый актуальный вопрос, как лев, и причем это спрашивает и мама каждое утро, и продавщица в сельпо. Может спросить, или где-то еще в каком-то супермаркете. И это супер приятно, на самом деле, когда ты платишь за товар, и ты такой, знаешь, в своих мыслях, и продавщица такая, а как там ваш лев? Знаешь? И ты такой, что? Откуда этот вопрос? Да. Вот, это второй самый популярный вопрос. Третий вопрос. Привет, как дела? А четверти вопрос: Не хотите поучаствовать в Гіві? Всі нашого не хотите поучаствовать? поучаствувати, у мене є. А і наверное, скільки стоїть у вас реклама? Точка <свеч> М Нікита Добринян. Привіт! Я рада тебе вітати Спасибо. тут. Шоу М. Це шоу про те, що знають про тебе люди і що хочуть дізнатися про тебе люди. Це найголовніше, тому що питання, яке я буду ставити тобі сьогодні, це питання не від мене. А видных. Ну, на самом деле, я уверен, что люди про меня знают максимум, и. Не знаю, мне кажется, прикол моей жизни в том, что люди знают про меня даже больше, чем я сам про себя знаю, потому что а, обычно люди любят додумывать, придумывать, и я никогда не, просто для себя так решил, что никогда не буду доказывать что-либо противоположное, потому что мне самому нравится а, читать а, скандалы, штуку, интриги, станд... расследования. Да, да, я это обожаю. Знаете, кто такая Никита Дубрыня? Нет, первая в Да. Ну так себе. Бачили його? Ну так, да, бачила, не знаю хто це. Холостяк дивилися? Ні. Ні. Ніколи? Ні. Ой, О, Холостяк! <рес> та, це я знаю. Холостяк? Да, «Холостяк». Взагалі мені це шоу подобається. Дуже я слідкувала за всіма учасниками, не тільки за ним. Дивилася шоу з ним? Е -е, я ні. Я <рес> також не дивилася, але чула і чула про його. Одруження на Даші, квіткові, що в них Даші? народилась дитина. Телеведучий шоумен, актор, холостяк колись був на даний момент уже одружений. Має сина Лева. Веде свій блог. Я слідкую просто. Має сина Лева і дружину Квіткову Дашу. Даша Квіткова, здається, його дружина і що ще? Ведучий і все здається. Ну, дуже гарна пара в них. Сподобається його дружина, дуже класна, вони сім'я, пара дуже приємна. Приємно слідкувати. Купили недавно таунхаус і дитина у них, син, Лев, якщо не ошибаюсь. Телеведучий. Це ведучий М 1 Парагенератор е -е -е Тефаль. У них телевізор Samsung. Котори ми хотіли. <свят> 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 И то, что мы покупаем, в итоге видим потом у них в Инстаграме. Да, все. они повторюшки, повторюшки. Мы, мы первые это хотим, но они это покупают. Слушай, это, это классно, на самом деле. прям э, Офигенный комментарий, мне, мне прям нравится. Люди знают реально все про твоё життя, с чего мы начинали. Они знают, какой у парогенератор, да. телевизор. С одной стороны, это смешно, но с другой стороны, меня иногда, честно, это пугает. Потому что мы сейчас, правда, переехали в дом. И кажется, что ты живешь так обусобленно, отдельно от всех. Но на самом деле, когда ты там заезжаешь в свой райончик, там люди могут из окна просто вот это вот, один из примеров выглядывать: Привет! Как у вас дела? Как там лев? И ты такой понимаешь, что вроде бы ты едешь в свой дом, ты как-то так отделен от всех, но на самом деле все в курсе того, что происходит у тебя в доме. И ты, в принципе, сам это показываешь. Да! Вот. И, и это немного отчасти настораживает, что люди знают, какой у тебя телевизор дома, на какой машине ты ездишь. Но такова наша жизнь. У нас є рубрика Дірект, це теж власне питання, але з твого Дректу відкривай питання, ще не прочитані, на які ти не відповів. Запити на переписку. І знайдемо якесь питання, на яке ти відповіси на початку. Так. здравствуйте, скільки стоїть у вас реклама? Спрашує мене Анастасія. Ну, спрашують: доброго дня: ви вакцинувалися чи проти вакцинації? Ну, Давай. Слушай, давай. Такой горячий вопрос. А я, если честно, поначалу был против вакцинации, я до последнего не вакцинировался, вот, поэтому вот я был из антивакцинаторов, а, вот. Но в какой-то момент я понял, что мне это надо, я этого хочу, вот, и я не против вакцинации, и я вакцинирован. Я насторожился, что очень много прям вот людей моих очень близких и знакомых болеют и болеют в тяжелых формах у знакомых там родителей в больнице уже которую неделю, и меня это очень насторожило, у меня а, повысился уровень сейчас ответственности, потому что я отвечаю не только за свою жену, но и за ребенка, mm -hmm. я хочу быть здоровым, мне нужно его воспитывать, а, я не хочу умирать, и поэтому <laughs> мне, а, я понял, что я хочу вакцинироваться, вот, так для меня будет спокойнее, по крайней мере, просто морально я буду понимать, что все будет в порядке, я буду... Там здоровым и рядом со своим uh, малышом. Никита, у тебя есть какие-то темы, которые ты не показываешь в лозе? Буду благодарна за ответ. Uh, да, у нас есть такие темы, uh, не то чтобы совсем, но, например, когда у нас там с Дашей происходят какие-то споры, я не знаю, там, э, не то чтобы ссоримся, но разногласия бывает в любой семье. Мы это демонстративно не снимаем из-под тяжка, или там какие-то слезы. Вы так знаешь. домовались? А, нет, мы просто вот э, так получается. Потому что когда нам задают вопросы, ой, у вас так все сладко, так все идеально, неужели так бывает? На это мы отвечаем не историями, которые мы снимаем, такие, о, сейчас поставим телефон, и сейчас будем ругаться или плакать. Вот так мы не делаем. Хотя я знаю, есть блогеры, которые так снимают как бы сами себя, свои Трагедии и проблемы. Mm -hmm. Мы это не показываем, потому что, ну, нам не до того, чтобы снимать в этот момент истории. Мы такая же пара, как и любая, вот, может быть, чуть-чуть лучше. Вот, но я просто к тому, что мы стараемся вести диалог. Да, мы ссоримся, но мы миримся и мы не показываем прям вот весь негатив, который там происходит в жизни. Объясню даже почему. Потому что есть люди, которые говорят тебе: неужели у тебя так все сладко и прекрасно в жизни? Покажите нам больше жизы. Но с другой стороны, когда ты только показываешь какую-то вот в жизнь настоящую, находятся люди, которые говорят: о, у вас жизнь Негати... сплошной негатив. Потому что вы ссоритесь, у вас так все хреново. Вот. И я понял, что все-таки мой выбор не показывать плохое, но показывать реальную жизнь, это все-таки мой выбор, и я считаю его правильным. <music> Никита, зачем вы делаете такую скрытую рекламу, что мы хотим все купить? Вот, вот зачем? Чтобы мы, потратили, чтобы мы потратили всю зарплату? Касательно рекламы, я вот прям вот собираюсь написать пост на эту тему, потому что многие считают, что реклама это плохо, потому что ты вот вроде бы что-то пихаешь, продаешь людям. Но первое, я никогда не соглашаюсь рекламировать то, что я бы лично не купил. Если я рекламирую, там, пускай это звучит смешно, там, какие-то продукты питания мясо, я, значит, это еще ты есть. Да, я, я покупаю это мясо реально в магазине. Просто плюс в том, что ко мне пришел этот спонсор, э, этот бренд, и заплатил мне еще деньги за это. Если я рекламирую телевизор, у меня реально висит этот телевизор дома. Это не означает, что я его снял, э, потом положил в коробку и вернул в магазин, э, или просто где-то его подснял. Я такого не делаю ни в коем случае, потому что люди все видят. Это очень сильно палится, когда ты рекламируешь, например, э, условно говоря, там какое-то косметическое средство, это вот я просто недавно видел девочка там Она говорит, я так люблю, я им так часто пользуюсь, я понимаю, что там полная банка еще не открытая, понимаешь, и хочется просто вот таких людей, которые только только начинают делать рекламу, ну типа научить хотя бы, ну, половину этой банки, ну тогда расскажи, что ты часто пользуешься. А бывает, откровенно говоря, реклама, которую я бы, наверное, бы не брал, и тут был вопрос денег. А вот, это касается, например, там, даже тех же азартных игр. Но э, я для себя принял такое решение, да, есть категории, которые я прям категорически не рекламирую, но э, иногда я беру там э, прайс в 10 раз выше обычного. Но я понимаю, что я могу половину этих денег отдать на благотворительность. Вот, и я сделаю хорошую рекламу и деньги на благотворительность отдам. Мне кажется, все будут выигрыши. Сколько стоит пост? А, сколько стоит у меня пост? Ну, мы а... уже почули, что серия сторис, коштует 700, а, 700 долларов. Да, 700 долларов. А пост, надо посмотреть прайс, который называет моя Марина, помощница, а по это вот людина, яка занимается. Да, которая занимается рекламой. Mm -hmm. Она mm -hmm. вот отвечает оперативно на сообщения, потому что я не в силах всегда оперативно отвечать. Для меня это очень важно. Быстренько задали вопрос, сразу ответить. Но я думаю, что в среднем это где-то полторы-две тысячи долларов за пост. еще бы не были знакомы до проекта с Дашей. Сначала я прям с пены у рта пытался доказывать, да нет же! Мы не да были же, мы не знакомы Холостяк не по сценарию, вот нет! А человек такой тебя слушает, ты вот это прям вот разрываешься, и ты понимаешь, что человек остался при своем мнении, ты ему пытался что-то донести, а ты остался при своем мнении. И я понял, так, зачем я этим занимаюсь? А, чи важко была зніматися в шоу в реалити. Любые съемки такого вот масштаба это документы, это определенные договоренности. Ну и плюс ты выпадаешь из власного да, жития на да, богатую месте. Да, в тот момент я был главным редактором журнала XXL. И мне пришлось уволиться спустя, съемки длятся там три месяца, mm -hmm. вот точно, прям вот ты занят на холостяке. И поэтому в какой-то момент э, я понял, что я не успеваю ездить в офис, я не занимаюсь своей работой, вот прям вот вообще, за меня это делает там э, мой зам, за меня делают другие люди. И мне было прям, э, ну прям невозможно, нужно было либо срывать съемки, либо увольняться с работы. Я поставил работу на паузу, потом журнал перешел в другой формат, вот, и, условно говоря, я вот потерял свою должность. Ну, так интересно, ты же тогда еще не был блогером. Да. Не был. Ты был редактором журнала XXL и mm -hmm. был ведущим. Да. И радио, и телеканалу, и но... заходов. Mm -hmm. Ну, блогером еще важко было да. назвать тебя. И, ти ты выпал из телебачения mm -hmm. на цей час, из радио и полишив работу редактором uh -huh. и я так разумею, что много заходів, які миг бы провести, не В uh -huh. Власне, ты втратив купу грошей за период съемок <laughs> Но, у холостяку. Это, это, это так, и я потерял деньги, наверное, после, потому что многие, кто мне писал, а многие просто даже не писали, спрашивали, а ты еще ведешь на например, мероприятия, что является, в принципе, там большим а, заработком, большой статьей а заработка. Вот. А люди просто были уверены, что я уже перешел в какую-то другую категорию, я не занимаюсь этим, поэтому я понял, что тоже вот теряю и в этом. Ну и тем более съемки. Они долгие, они изнурительные. Это красивая картинка. Но по факту я вот даже сейчас смотрю на холостячку Злату, и я понимаю, как ей непросто, Эй. потому что камеры, все что-то от тебя хотят, все куда-то едут, спешат, ты на нервах, ты уставший. При этом, если ты там артист или ведущий, тебе же нужно параллельно заниматься какой-то своей еще работой. И при этом а... ты маешь закохаться. Да, Бажана. Да, тебе нужно, ну не, не то, что должен, но тебе нужно как минимум думать про романтику и понимать, зачем ты здесь на этом проекте. На шоу «Холостяк» так. Есть реальные э, истории кохания, это постановка а, Тоже популярный вопрос. А, невозможно сделать а, такой проект постановкой. А, иначе это бы превратилось, а, ну, может, самый такой яркий пример, это там шоу Окна или вот какие-то такие вот мыльные телешоу. Mm -hmm. а, сложно было бы найти такое количество актеров. А Понимаешь, что... Нет, не имеется не на увазе, что это актеры. Понимаешь, что угу. это реальные люди. Але сценарій детально прописаний. І ну я розумію, що на проєкті є психологи, uh -huh. які можуть розкачувати yeah, і дівчат, yeah. і героя в якийсь бік, It's і правда. вони знають, який бік It's треба правда. качнути, щоб було шоу, тому uh -huh. що їм треба зняти шоу. Uh -huh. Ну при цьому, не забувай, у кожного є голова на плечах. І якщо тебе психолог може розшатати в ту чи іншу сторону і сказати, що перед тобою плохой чоловік, і ти будеш правда так вважати, але тут вопроси вже в твоїй какие-то інтуїції. В, в, в твоей позиции. Касательно сценария, ну невозможно детально прописать сценарий, знаешь, оно как и в жизни происходит. Например, ты хочешь пригласить девушку вечером на свидание в ресторан. Mm -hmm ты берешь ее и приглашаешь в ресторан, но для этого тебе нужно что сделать? Ну, сейчас вакцинироваться э, и заказать столик. А в принципе в реальной жизни ты звонишь, заказываешь столик на определенное время. Ты планируешь, что ты заедешь за девушкой на машине в такое-то время. Наверняка еще купишь там букет цветов или там, я не знаю, щеночка ей подаришь. Ну какие-то сюрпризы ты же продумываешь. Классный и... подарунок на побажение, да. щеночек. После этого можно не ехать и в ресторан. Но вот приблизительно так оно происходит и на проекте. У тебя есть время, во сколько тебе? нужно приехать в ресторан. Это весь сценарий, который возможен. Все остальное, это разве что камеры, которые за тобой наблюдают, смотрят на, на твое поведение, что ты говоришь, как ты себя ведешь, все. Дальше просто жизнь. А, Завжды на каждом проекте «Холостяк» есть какая-то девушка, которая Ну, тупо персонаж, а, знаєш? Да. Ну її да. спеціально взяли, да, тому да. що мені, вона мені персонаж, і вона точно тобі не до смаку. Mm -hmm. Ну от прям знаючи тебе, mm -hmm. ну сто відсотків, вона ти прям з першої вечірки мав побачити, mm -hmm. що ви не будете разом. Mm -hmm. Але вона може е, ті люпатися пів проекту mm -hmm. ще. Да. Як так? А, ти знаєш, е, от є в житті от такі от другани, з котрим тебе просто от хорошо. Тебе хорошо там на вечеринку пойти, на какую-то дискотеку? Почему бы нет? Вот приблизительно мне кажется, и на телепроекте может так случиться. Тебе с ней вот хорошо общаться? Вот веселенькая она? Да, да. Тебе не хочется <с, с ней там, возможно, интима или ты ее не рассматриваешь как свою девушку? Ну, она вот такой свой пацан. Кто придумал псевдоним Никита Добрынин? А его подсказала мне Аня Свиридова. Она сказала, ага. что вот русская радио Украина, давай придумаем тебе псевдоним, вот Добрыня Никитич есть, а, давай тебе вот что-то такое. Мы вот сели, начали креативить и придумали псевдоним Никита Добрынин. Ну и давай шок-контент для богатех. <laughs> Як звати на Никита Добрынина? Слушай, в Википедию там написано. Влад. Да. да. Мое имя Влад. <laughs> Влад. <laughs> <laughs> Чему больше наведешь шоу с Олей Цибульской? А uh, у мене був небольшой перерив uh, роботи на М1, і мені потрібно було найти заміну. І в той момент вот, продюсер проекта, да, Віталій Козловський Козловский, який там часто на М1 заходив в гості, <laughs> і віж залишився, посілився в квартирі з цибульської. Є термінове завдання для тебе. Підпишись на канал просто зараз, а також натисни на дзвіночок. А коли додивишся, то лиши коментар. Муа. Все не відволікаю. Робив ін'єкції для корекції зовнішності. Ты знаешь, мне, я тебе скажу честно, делали а, под глаза, а, потому что у меня были такие страшные синяки, и вот для съемок мне сказали, что мне нужно сделать. Я не знаю, оно помогло или нет. Но... Шость колов. А? Шость колов. Ну, нет, а это типа, как сказали, витамин С. Через что ты погодился статы ведущим российского проекта «Холостяк»? А, потому что это было предложение а, Ворнеров, а, потому что это всемирный проект. И для меня это было прям огромной честью, когда ко мне они пришли и написали, связались, сказали: слушайте, вот у нас есть такое предложение. И это, знаешь, предложение было, от которого невозможно было отказаться, когда всемирный проект приходит к тебе и говорит, что мы хотели бы, чтобы холостяк стал ведущим проекта Холостяк. Я такой Оу". поэтому". У тебя я ваня на теле? Конечно. А, и не одно. А, раз, два. Три, четыре, пять, шесть. Что набыто? А, тут у меня на, на ребрах написано «I love you to the moon and back». А, Удачу, потом, а, у Даши тоже? У написано «Te а Потом у меня лавровый венок, а, не венок, а ветка, Есть? лавровая ага. ветка. А потом а, на спине я себе набил «Альфа и Омега». Uh, начало и конец, uh, потом, что у меня на пальце наби набита фэмили и не добита татуировка лав, это вот когда мы прикладываем пальцы вот так, у нас <г Сейчас> получается лав, у меня просто это для инстаграма ты робишь? А? Для инстаграма? Да нет, мы просто вот набили. Я тебе объясню, это в два захода. Вот, я никогда не хотел набивать татуировки, но когда Даша пришла себе набить одну татуировку, я говорю, давай мне набьем и такую, и такую, и такую, поэтому... <говорит> Понеслась. Да, да, у меня не то, что, знаешь, каждая татуировка, это определенный смысл. Мне просто понравилось. Просто такое... прикольно, и... да? Да. Твоя шкидливая сбычка? А, я курю кальян. А, у чем ты себе видмовляешь? <laughs> Слушай, ни в чем себе не отказываю. Я, если хочу есть, я ем. Если хочу много кофе, я пью много кофе. Я себе ни в чем не отказываю. Наверное, во сне в последнее время отказываю, потому что, ну, не получается, много спать нужно. Ну так вышло, оцено да, твое да. решение. Это <laughs> не мое решение. А, кого ты уважаешь своим конкурентом? <laughs> а, да нет, у меня конкурентов прям вот таких вот и ревности никакой нет. У -у -у, такого нет. Как это сначала быть героем холостяка, а потом ведущим? А? Расскажите нам. А на самом деле мы вот уже начали про это говорить. На самом деле это очень интересный и классный опыт, и для меня непонятно до сих пор, как вот не додумались вот и в других странах, да и в Украине вот. Ну, дивись, нет, тут прикол в том, что да. ты реально ведущий. Ты был ведущим до того, как да. стал холостяком и ага. зрозуміло, что это твоя профессия, это то, что ты умеешь делать, и тому вышло так, что ты стал вести холостяка, хотя был холостяком. Это это интересно, потому что я знаю изнутри, как это все происходит, mm -hmm. и поэтому это вдвойне, условно говоря, было моим, и мне нравится вести, и я знаю, как все эти процессы происходят, я знаю про что думает холостяк, как он себя ведет. И какие сложности бывают в процессе. Точно знаю, как ведут себя девушки, потому что, конечно, все люди индивидуальны. Но ты все равно можешь моделировать некоторые ситуации и понимать, вот я тебе скажу больше, конечно, Гриша Решетник справляется с этим заданием на все 300, наверное, процентов. А, вот, но... Он на опыте. Да, у него, у него грандиозный опыт в этом плане. Он точно знает, как вы должны вести себя холостяки и знает, что сказать в правильный момент. Точка Блин. Ну все, разыгрались. Теперь я подаю. <laughs> Питание с дырочкой разыгрываем. Погнали. Я пішов в большой теніс. Зараз волейбол пішов. Ти в батарею потрапив. Дома і Все, допомагають. Ми продовжуємо говорити про холостяка, але тепер про шоу, в якому ти був ведучим. Всі розуміють, що це. Вірніше не так, не всі розуміють, що це пропозиція від Ворнер і щось масштабне. Просто е, е, із Забугра до нас докотилося, що Холостяк Тімоті, Тімоті знають всі, і хтось якимось там чином з віп'єнчиком вмикає холостяка, де має бути Тімоті, і ба-бах, нікітка. Ну тобто, реально, для для українців це було досить неочікувано. Коли тобі це запропонували стати ведучим російської версії шоу Холостяк. Е, який був знаєш, загальний план? Типу, будувати кар'єру там? Ну, тому що зрозуміло, що ведучий холостяка автоматично стає медійною особою там, де він його веде? Я навіть не розсматривався варіанти переїзду куди. Для мене це було класне підложення: вести проєкт, який мені подобається, і це було міжнародне приглашення. Вот, я люблю Украину и плачу налоги в, в Украину, я зарабатываю деньги здесь, и я трачу их здесь, и поэтому я, я вообще даже не рассматривал варианта переезда, да, это было мое участие в проекте «Холостяк», но куда-то там менять страну я не собирался, там, съемки проходили там в Дубай, переезжать в Дубай, тем более, там, mm -hmm. например, я не собирался, то есть я как здесь был, так и оставался, поэтому... И возраста, каком Тимати? но он ниже меня, я, я, я честно не, не знаю его роста, не настолько детально там его изучал, но, но ниже. А, ты <клес> розумів, что э, будет ситуация, что э, в Украине тебе будут некоторые люди вообще смешивать с после, а Я понимал, того, что могут быть какие-то конфликты, uh -huh. понимал прекрасно, но в то же время я верил в адекватность людей и в адекватное отношение, вот. Э, поэтому, конечно, не ко всему я был в итоге готов, что полилось. Но я тебе но скажу... ты нормально после этого отловил? Я имею на виду, да, да. такого фидбэка. Да, много было разного такого вот фидбэка, но для меня это, ну, не знаю, продержался. И я не снимался во всем телепроекте. Вот это наибольшая тупость этой истории. Ну, реально. Просто mm -hmm. ти йдеш на такий крок а, а, ризикований, mm -hmm. ну відверто кажучи, при ситуації між країнами ризикований крок. І ти обираєш типу, так я буду це робити. Ти знімаєшся в першій серії, і потім у тебе ковід. Тобто, ти встигаєш зробити так, щоб ти відловив потім гімна нормально з'їв, і не встигаєш зробити так, щоб це тебе прославило і дало, врешті-решт, той фідбек, який мав mm -hmm. бути. Че! Ну, я не знаю, по-разному могло сложиться. Может, было бы больше этой грязи, но, видишь, в итоге все-таки адекватных людей гораздо больше. Ты просто, погода все на работу. Да, я, я согласился на проект, и я рассматривал его исключительно как проект холостяк, а не какой-то политический проект с какими-то продуманными ходами. То есть, это не, не, не моя история. Я занимаюсь развлекательными проектами. И кидот, если ты со твоими соцсетями создается впечатление, что ты идеальный, еще для несетой мужчина, поэтому у меня тебе есть история, за которую тебе сплит. На врывке ты убивал целую... этот вопрос. Кто задал этот вопрос? Mm -hmm. Тебе треба да. відгадати, кто поставил это вопрос и відповісти на него. Слушай, но только один человек может помнить прям хорошо эту историю. Вот, мой прекрасный коллега Андрей Черновол. Вот, Велдан, поэтому... well Никидос, если следить за твоими соцсетями, создается впечатление, что ты идеальный, чуть ли не святой мужчина. Поэтому у меня к тебе вопрос: может быть, есть история, за которой тебе стыдно? Например, ты выпивал целый вечер с друзьями в баре, а потом проснулся в другом городе. Это я так фантазирую, но если есть, расскажи. Что да, за история? Есть история. Вот мы а, с товарищами а, как-то раз пошли просто погулять. А все молодые папы, ну, у меня еще тогда э, ребенка не было, я прям вот... Вон и молодые Да, да, они молодые отцы, и мы решили пойти в один бар, во второй бар. И вот после второго или третьего бара мы решаем ехать на вокзал. А, вот, ну, просто захотелось парням путешествовать. Мы едем во Львов, а, вот, успешно они своим женам пишут, там, все в порядке, не переживай. А, жены, естественно, кто спит, кто у кого выключен телефон, и только под утро они понимают, что рядом никого нет. А, муж не вернулся с, со своих приключений. А, а вы прокидаетесь в, в потязи? А, на Львов. Ага. Да, но до Львова мы не доезжаем, потому что мы понимаем, что по пути во Львов у нас есть Тернополь. И мы выходим в Тернополе, потому что в этом городе никогда мы ранее не были. Какой был план? Да, план был доехать до Львова, погулять во Львове, но вот, видишь, не доехали. Тернополь так Тернополь. Но Тернополь оказался просто Самая удачная локация, потому что там встретили знакомых, друзей, идеальная погода. Мы сидим на берегу озера в Тернополе, рассматриваем город. Это вот было прям такое приключение. Парни разбираются со своими женами, потому что там истерики. А, вот. И мы берем ближайший Блаблакар и едем на Блаблокаре снова в Киев, чтобы быстрее доехать и решить все домашние дела. Тільки одному тобі не влетіло, так? я так розумію. Ну от це були, знаєш, плюси холостої жизни в той момент. Точка М Я дякую, що ви подивилися інтерв'ю з Нікітою Добриніним. Я дякую тобі, що ти був тут. Пишіть в коментарях, як вам і взагалі підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Дякую тобі, що був у мене в гостях. М